Добрый день, уважаемые зрители канала Мистер Ремонт. Сегодня мы с мистером Ремонтом хотим показать вам очередную серию про универсальный состав, который называется ВД-40 в простонародье. Попробуем смазать завесы дверные, которые у нас скрипят. Сегодня мы опять снимаем с мистером Ремонтом. Нам наши подписчики писали, чтобы я отпустил его из рабства, вернул ему паспорт. Но мы договорились с ним, что будет первый 1 миллион подписчиков на канале, тогда мы про это подумаем. А пока рабство есть рабство, мистер Ремонт. Поздоровайся. Добрый день. Так, давай, показывай, как скрипят двери. Все, пробуем. Значит, смазочка универсальная ВД-40, на ней написано первым пунктом на баллончике сзади, что она устраняет скрипение дверей. Так, осторожно, пользуйтесь перчатками. Не глотайте, не вдыхайте. Может вызвать аллергию. В комплекте с нашим составом ВД-40 идет вот такая вот трубочка. Значит, для чего она используется? Для того, чтобы можно брызнуть просто так, без трубки в завесы, а для того, чтобы попасть в труднодоступные места, можно использовать для удобства вот такую вот трубочку. Так, вставляем трубочку и брызгаем завес. Все, брызнули. Все, как мы видим, двери не скрипят. Итак, наша смазочка ВД-40 хорошо справилась с заданием. Двери не скрипят. Итак, мы сегодня убедились, что состав ВД-40 таки устраняет скрип в завесах. Можете попробовать на своих дверях. Да, мистер Ремонт? Так точно. Так точно. Вот так всегда должен мне отвечать. Так точно, а не показывать тут свои нервы. Так, итак, вот такой вот состав ВД-40. Старайтесь покупать в фирменных магазинах, чтобы не купить подделку. Стоит он таки довольно дорого, но зато смотрите, сколько у него есть разных. Есть різні розміри, є 3 вида баллончиков. Да, вот есть 3 вида баллончики, есть у него куча предназначений. В прошлом видео мы снимали, как мы смазывали цилиндровые замки. И в принципе замки у нас прекрасно до сих пор работают. Видео вы можете посмотреть у нас на канале. Вот такой вот классный состав. Все, спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки. Все, пока, мистер Ремонт. До побачення. Мистер Ремонт до сих пор в рабстве остается, пока нет 1 миллиона подписчиков. Все, пока. Мистер Ремонт решил таки вставить трубочку. Ну, вставляется труб. Вставляй нормально, руки кривые. Вот, наконец-то вставил. Опять вытащил. Ладно, будешь в рабстве еще 3 года.